Добрый вечер, дорогие друзья. Это программа «Блеск умом». И это первое интеллектуальное шоу в нашей республике. С вами Юлия Барбакова. Ну что, дорогие наши телезрители, у нас сегодня в гостях активисты, участники медиаканала «Братян», команда под номером 1 Хемик Солонги и основатель данного канала Салчак Буян. Аплодируйте себе. Итак, команда под номером 2 Нуржай Сырат и Карасал Отук. Вот такие у нас сегодня гости, красивые, смелые. Будем начинать? Как всегда, мы начинаем нашу программу знакомства. Пожалуйста, расскажите о себе. Здравствуйте, меня зовут Солонги, я являюсь председателем Объединенного совета обучающихся Тувинского государственного университета. Здравствуйте, меня зовут Буян, я руководитель команды в медиасфере «Братян», получается, как вы меня объявили. Спасибо. Здравствуйте, меня зовут Сырат Нуржай. Я, как обычно, как и здесь все, почти студентка Тувинского государственного университета исторического факультета. Здравствуйте, меня зовут Карасал Отук, я член команды «Братян». Спасибо большое, давайте поаплодируем друг другу. Надеюсь, что сегодня будет очень продуктивная игра. Итак, раунд первый. Слушаем внимательное условие. Вам дается 5 вопросов. На каждый вопрос вам нужно ответить в течение 5 секунд. 5 секунд все знаем, все считать умеем. Вот. Итак, всем понятно, да? Да. Точно? Да. Итак, поехали. Команда под номером 1. Вопрос первый. Утверждение, принимаемое без доказательства. Буян на лицо. Спасите. Алиби? Ваш ответ — это ваш окончательный ответ? Не знаю. Не знаю. Ответ, к сожалению, неправильный. Правильный ответ — аксиома. Вопрос следующий. Какая страна в Южной Америке самая большая? Южная... Признавайтесь, по географии тройка была даже. Да, Ребята, вообще двойка была. Двойка была. Африка тоже тут. Африка? Это другое. Африка, наверное. Честно, я географию не очень. Честно, в географии не очень. Правильный ответ — Бразилия. Ну что, давайте соберитесь с мыслями. Окей, вопрос Так, следующий. Сколько хромосом у человека? Это я помню сейчас. 22. 22, спасибо. Хочу напомнить, что Солонги учится в естественно-географическом факультете. Если она ответит неправильно или правильно, Я химик. химик, без Я разницы. хотел сказать вообще 66. Итак, ваш Можно ответ? нам ответить? А, это 20. неправильно, да? Их 22. 22, ваш окончательный 22, я ответ. доверюсь. Вы доверяете Солонги, и ваш окончательный ответ 22. К сожалению, это Жаль. неправильный ответ. Правильный ответ 46. Ой. Итак, вопрос следующий. Самое толстое дерево в мире? Дуб. Дуб. Есть еще ответ? Нет, баба, кажется. Баобаб. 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 Очень огромное дерево. Толстый? Это ваш окончательный ответ? Может, дуб. Давай дуб. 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 Поздравляю! И это неправильный ответ. Правильный ответ — баобаб. О! Ну что, вопрос следующий. Да, Как следующий. звали кота в произведении «Мастер и Маргарита»? Я не читала эту книгу. Я видела фильм. Честно. У меня на лице такое задумчивое. Да, сейчас. Я читал. У меня, правда, 15 лет Маруся, назад. Маруся, да. Маруся? Да, Маруся. Маруся, поздравляю с вас с неправильным ответом. Ответ — бегемот. Давайте еще раз запишем. Итак, спасибо большое команде под номером 1. Давайте поаплодируем. Команда под номером 2, вы готовы? Да. Окей, вопрос первый. Отрезок, соединяющий две точки окружности. Это я знаю. Молодец, но ответ у них Линия. линия. Нет, подожди, нет. Это... Линия. Это линия. Можно еще раз попробовать? Треугольник. Ваш ответ? Это Линия. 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 Это хорошее начало. Ну, неправильно. да. Неправильный ответ. Правильный ответ — хорда. Итак, вопрос следующий. В Понятно. каком городе находится Нотр-Дам-де-Пари? Это вроде Париж. Да? Еще раз можно? В каком городе находится Нотр-Дам-де-Пари? Ну, это Париж. Ваш Ты ответ? можешь. Я ему доверяю. Париж. К сожалению, это
Правильный ответ. Да, Париж, ё-моё. Ладно. Хоть кто-то ответил. Составной частью какого органа является эпидермис? Это либо наружно или снаружи. Итак, ваш ответ? Такс. Это Нога. наружный слой. Короче, это кожа. Это ваш окончательный ответ? Да. Да. Я вас поздравляю, и это правильный ответ. Спасибо. Итак, вопрос следующий. На какие вопросы отвечает творительный падеж? Ну что за вопросы? Почему у нас сложные были? Это нечестно. Со судьей не спорят. Что там, давай. Вспоминай. Кто что? Кому чему? Итак, ваш ответ? О чем ушел? Ваш Кого ответ. чего? Кого чего? Нет, точно нет. Мне кажется, Правильно. у вас с русским языком было плоховато. Кого чего? Насколько я помню, это родительный падеж. Творительный падеж отвечает на вопрос кем, чем. Да. О, Ну, это Итак, я знаю. и последний вопрос. Где находятся острова, которые были выдуманы Джонатаном Свифтом для произведения «Путешествие Гулливера»? Что за сложный вопрос, ребят? Да, я знаю. Он не знает. Я знаю. Ответа. Острова. Надо было быть второй командой. Да. Да. Итак, ваш ответ? Давай как-нибудь. Атлантический океан. Атлантический океан. Ваш окончательный Окончательный. ответ? Да. Атлантический океан. Ну, как говорится, мне кажется, у вас плохая интуиция. Да. Правильный ответ в Тихом океане. Боже. Ну что, друзья, первый раунд завершен. 0-2. Переходим ко второму раунду. Добро пожаловать на наш телеканал, который развивается не по дням, а по часам. Лев, что там стоишь? Давай заходи. Мы не растем и не развиваемся. Наш канал терпит колоссальные убытки. Завтра приезжают федеральные эксперты. И если мы не переживем эту неделю, то наш канал закроют. Зашибись. Всем привет! Меня зовут Эмина. Я знаю, как провести идеальный вечер. В понедельник я смотрю вечернюю Туву, где Юля Барбаков знакомится и общается с интересными людьми Тувы. А в четверг я со звездными гостями блещем умом, разгадывая загадки ведущих. Вот тебе расписание на идеальный вечер. Итак, дорогие наши телезрители, это программа «Блеск умом» и второй раунд. Итак, дорогие наши игроки, я читаю вопрос. Он будет немножко длинный. На обдумывание вам дается 15 секунд. Итак, команда под номером 1. В 12-этажном доме есть лифт. На первом этаже живет всего 2 человека. От этажа к этажу количество жильцов увеличивается вдвое. Какая кнопка в лифте этого дома нажимается чаще других? Первая, это логически, я помню, подожди. Ну, первая. Подожду. Первая, да, первая. Что первое? Первый этаж, наверное. Первый этаж. Ваш ответ? Потому что здесь теперь этаж. Да. Первый этаж. Да. Вы уверены? Ты так говоришь, я потом сомневаюсь. Сейчас. Ну, логически первый этаж, все спускаются. Ну да, первый этаж, Да, да. первый. Первый этаж. Вы Уверен? уверены? Ладно, я больше Да, не да, буду вас да, да, мучить. первый. Правильный ответ. Первый этаж. Ну, О, Итак, хоть что-то. вопрос следующий. В 1544 году в Падуе наконец-то открылся этот театр со всеевропейской славой. Построен он был в форме овального помещения с несколькими ярусами для зрителей. Хотя любознательные зрители охотно посещали его, ни один из корифеев европейской сцены не стремился на его подмостки. Скорее наоборот. Почему? Подмостки, это что такое? Падаю, это точно рынок.
Я не знаю, мне по географии 3 было. Короче, логично. Овал. Туда заходишь, если кто-то идет, он крутится. Опасный и жуткий язык. Итак, правильный ответ – это был анатомический театр. Анатомический. Спасибо. Итак, команда под номером 2. Вопрос первый. Если в 12 часов ночи идет дождь, то можно ли ожидать, что через 72 часа будет солнечная погода? У них вариант ответа да или нет, что ли? Нет. Нет, хорошо, подожди. 70. Ну ладно, подожду. Эта программа Юля ждет. Да, конечно. Да, конечно. Да. Нам бы сейчас просто... Да, конечно. Да, конечно. Да, конечно. Почитай так. Да, конечно, это неправильный ответ. Нет, так как через 72 часа будет ночь. Уже ночь? Ты не математик, походу, тоже. Да. Итак, вопрос следующий. Однажды заболевший Чехов послал посыльного в аптеку за касторкой. Аптекарь выдал 2 огромные капсулы. Рассердившийся писатель отослал посыльного обратно с гневной запиской «Я не лошадь». В ответ аптекарь выдал 6 маленьких капсул в коробочке. Почему же он не поступил так сразу? Аптекарь. Хотел... Так, с Чехов. Слишком большие отправил. Почему он отправил сначала большие, потом маленькие? Чехов. Это программа рассуждения Карасала. Время, по-моему, прошло. Да. И программа «Гневный буян». Давай. Итак, друзья, ваш ответ? Потому что он... Потому что мы пилоты. Такс. Потому что Чехов отправил посыльного в зооаптеку. Давайте Зооаптеку. Да. Очень сложно, да, я понимаю. Там же почему? Причем тут зооаптека? Ну что, друзья, правильный ответ. Он желал получить чеховский автограф. А теперь сидите и думайте, не спите по ночам. Да. Итак, дорогие друзья, второй раунд у нас завершен. Мы переходим к третьему раунду. Всем привет! Меня зовут Саланга, и я знаю, что скрасит твое субботнее утро. С нами ты посетишь самые прекрасные места нашей республики и окунешься в неповторимый колорит наших кожунов. Смотри «Покоряй Туву» каждую субботу. Общее количество республик в России. 24. 24. 24. 22. Нет. 24. 24. 24. 24. 22. Нет. 24. К сожалению, это неправильный ответ. Республик у нас 22. Подожди, Арсена и Сайдаша не слышно. А что делать? Сейчас что не сказать, я вам попробую увеличить громкость. 24. Нет. 22. 22. 22. 22. Точно. 22. Все, давай, Юль, следующий вопрос. А вы? Ну что, дорогие наши телезрители, игроки, мы дожили до третьего раунда. Давайте поаплодируем друг другу. Счет какой? Счет у нас 1-2. Итак, третий раунд. Он проверяет вашу сообразительность и вашу быстроту. То есть реакцию. Я читаю вопрос. Первая команда, которая... Тудум? Тудум именно. Именно Тудум. Иначе Буян нас убьет. Да. Ладно. Итак, понятно, да? Только осторожно, мой стол. Итак, вопрос первый. Как называется? Как называется? Как называется? Ну, что называется? Называется. Называется. Слово это. Как называется?
называется веревка с петлей на конце? Елки-палки. Забыли слово тудум. Это очень важно. Узел. Узел. Почему ты на меня смотришь? Ты нажал. С петлей на конце? Канат. Ну, канат. Итак, вопрос снимается. Правильный ответ – лассо. Итак, вопрос следующий. Начальный этап спортивного состязания. Разминка. Тудум. Тудум. Разминка. Тудум. Взвешивание. Взвешивание. Вопрос снимается. Правильный ответ – старт. Итак, вопрос следующий. Подставка для микроскопа фотоаппарата. Тудум. Штатив. Штатив – это правильный ответ. Буян, ты же у нас оператор. Итак, вопрос следующий. Сколько полос на флаге США? Тудум. Сколько в США этих штатов? 30 с чем-то. 40. Там что-то связано Пока не было. думайте, потенциал. 13. 13. 12. 13. Ну она просто... Все, ответьте. 3. 3 и 13. Да. Вопрос снимается. Правильный ответ 13. Итак, вопрос следующий. Какая планета ближе всех расположена к Солнцу? Меркурий. Меркурий, да, Меркурий. Меркурий. Тудум, я сказал, Меркурий. Тудум, Венера. Венера. Ты Венера, я Юпитер. Это Меркурий, да? Правильный ответ Меркурий. Меркурий, да, конечно, ну, блин. Вы думаете, что он крутой, но он не крутой. Так, сейчас ведущий больше не будет, походу. Сейчас сменится. А я не уйду. Я здесь стою всегда всю жизнь. Я здесь сплю. Итак, вопрос следующий. Сколько часовых поясов в России? 7. Тудум? 7, точно. Слово тудум очень важно для нашей программы. 12. Подожди, минус 7 до плюс 7. 10, что ли? Нет, почему? 12. 12. Ваш ответ? Есть ответ? 14. Итак, вопрос снимается. Ответ 11. Сейчас будет последний вопрос. Что означает Хакуна Матата? Тудум. Жизнь хороша? Нет. Кайфу, что-то типа... Жизнь очень хороша, живи очень хорошо. Как там? Хакуна Матата. Жизнь хороша, нет. Там просто отрывайся, Ну что-то отрывайся, что-то кайфуй, что-то кушай еще плюс. Жизнь полна веселья, кушай, кайфуй. Кушай, кайфуй, жизнь полна веселья. Я ж помню. Мы на этом выросли, почему вы это Ну что, друзья, классно, что вы все помните, классно, что вы помните песню. Я очень рада. Правильный ответ: не стоит беспокоиться. Ну что, третий раунд завершен. Мы переходим к церемонии награждения. That I look should be breaking the law. If I don't got it, I take what I want. My circle small like a round of applause. You know that I love the sound of applause. You know I mean everything that I said. When you see me come and get out of the way, I can just lay, back and I'm gonna never going back. Nah, that diamonds on drip, cause I came to make a splash. Gonna break the rules and hearts and tools, cause that's what the plan is to. Вы готовы узреть? Лично я нет, но надеюсь, что вы да. Ну что, дорогие наши телезрители, вот и закончились наши 3 раунда. Давайте поаплодируем снова друг другу. Ну что, давайте устроим интригу. Очень странно, что каждый выпуск, последние 3 выпуска у нас заканчивались дружбой. И сегодняшняя игра была прекрасна, интересна. Я вас поздравляю. Победила сегодня тоже дружба. Ну что, забирайте свой приз. О, тяжело, очень. Пожалуйста. Спасибо. Итак, дорогие наши телезрители, это была программа «Блеск умом» Юля Барбакол. До новых встреч!